Интересно. Так вот, эти евреи криком кричат, что надо жидов гнать с власти. Я неделю с ними разговаривал, неделю был с ними, и они криком кричат, что надо жидов гнать. Поднялись рабы, цепи порвали, за ними в кустах жиды наблюдали, с мешками большими сельпо и фуршета. У них пшонка и гречка на многое лето. Что делать с свободой, рабу не вдомек? Вот тут из кустов выползает жидок. Вам гречку, вам сечку, а может пшено? Ты руки расставил, тебе повезло. А завтра забрали, что дали, что было. И морду твою растерли, как мыло. Ты плачешь, рыдаешь потоками слез. Ты даже не быдло, ты просто навоз. Продал душу черту за гречку с пшеном и ходишь по жизни вечным рабом. Депутатом я не стану, да и быть им не хочу. Я по жизни трудоголь и с ворами не дружу. Но судьба такая штука, день и ночь дает сюрприз. То взлетишь, как птица в небо, То сорвешься просто, просто вниз. Вот и я там оказался, где совсем не должен быть. Может, Бог так постарался, значит, так тому и быть. В колуарах все блестело, рада жила грабежом, И глаза у слуг горели непонятным огоньком. Продавали Украину с молотка, без лишних слов, продавали рідну неньку 330 мудаков. Где же наши, украинцы, те с Майдана и Сато? Рот закрыли им чужинцы, и теперь они никто. Да и сколько их там в Раде? Раз, два, три, четыре, пять. Украиной украинцу не позволят управлять. Вот твоистину проклятие над страной моей лежит. И пора признаться, братцы, это просто геноцид. И снова нас, который раз, а мы щеку меняем. И бога тупостью своей веками прославляем, а нам бы жить, да не тужить, ведь нет земли богаче. А мы, как быдло и бомжи, гнием дерьме собачим. Хорош дремать, пора вставать под плинтуса, ребята. Нам надо раду вычищать, ведь это наша хата. Сначала кресла и ряды от грязи и от смока. И за мы, браты, еще краще, ниже Европа. Кому доверим булаву, Большая Украина, И неужели не найдем нам батька Ненки сына?